Запись, говорит, Кирилл, вот ты в курсе, наверное, что у меня в Казахстане развивается структура, я постоянно какие-то записываю, и идет постоянный поток результатов. Говорит, сейчас опять вы прислали мне результат, а они ему записывают в аудио и отправляют. Они все время в восторге, и они ему пишут, присылают результаты. Да, у нас есть результат. В общем, парень у нас, кстати, вот Не слышно. В общем, парень, тогда я озвучу, чтобы вам было... Вы мне доверяете, что я показал, что это запись. У парня скапливалась жидкость в легких, и ее уже чем только разные продукты пили, чтобы убрать эту жидкость, он накапливался, он не мог откашляться, у него спазм, легочный бронхоспазм был, и он не мог нормально даже дышать. Накапливалась эта вода. Вода не уходила. Говорит, мы дали продукты, Аргентмакс, Еламил и воду. Он говорит, через 4 дня он начал дышать, у него мокрота поднялась вверх и освободились легкие. 4,5-5 дней. Они в шоке, они не верят, как так быстро. Они до этого 3,5 года на продукте. 4,5-5 дней. Начало приема продуктов, которые я перечислил. Аргентмакс, Еламил и вода. Они говорят, они не могут поверить, что это правда. Вот, говорит, они...